Жарких споров на публичных слушаниях бюджета не было. Сразу на входе в администрацию предупреждали, в зале холодно, одежду не снимать. Да и споров не могло быть. Все недовольства и предложения в письменной форме к докладчикам. Но помимо холода, выслушать доклад о бюджете мешала слишком сложная речь докладчиков. Доходы от платных услуг рассчитаны с учетом изменения порядка зачисления указанных доходов в бюджет, с учетом перехода отдельных учреждений в автономные учреждения в связи с принятием федерального закона от 8 мая 2010 года номер 83 ФЗ. Слушайте Публичные, пригласили общественников, простых жителей. Но вот понять, что говорят чиновники, многие так и не смогли. Не понять было даже, кто выступает, ни одной таблички. Сначала было просто не слышно, потом, правда, коллеги помогли. Объем доходов бюджета на 2011 год предусматривается в сумме: 6 миллиардов 996 миллионов 400 тысяч рублей. Но даже после прибавления громкости в замысловатое предложение о налоговых поступлениях и доходных частях вникнуть было сложно. Имеющих детей в возрасте от полутора до трех лет. Простыми словами о бюджете 2011 года. Как бы не хотелось, но он дефицитный. Потратим больше, чем получим. Ну а приоритетной статьей бюджета в следующем году выбрано образование. 44% от всего бюджета или 3 миллиарда рублей. На втором месте ЖКХ. На ремонт коммунального хозяйства выделили полтора миллиона. Запланировали городские чиновники и строительство детского сада в чистых трудах, повышение заработной платы в бюджетных сферах. Также за счет средств бюджета понизят напряженность на рынке труда. После публичных слушаний Бюджет, возможно, будет доработан. Депутаты городской думы его уже одобрили. Оксана Ковтуненко, Владимир Кристининов. Информационный канал Город Национальные.